Я не могу понять, как может вон, бомбом эти продаются везде. Тоже, ладно, она пропила на 10, смотрю, быстро бегать стала, с кровати вставать, тоже раньше посидит, пока себя придет, там накачается. А потом раз, я говорю, ну давай попробуем-ка я тоже. А у меня головные боли были, ну, как в армии заработал. Контузия, там, туда-сюда, а контузия, она не лечится, во-первых. Она, вот, как всегда, когда-то в периоды начинает головные боли. И я принимал таблетки ибупрофен в большом количестве. Если у меня не было на 1800, там, кто знает, это вот такие таблетки огромные. Я принимал по пачке по 400, по 600. У нас теща бесплатно их в аптеке получает. Да. И это. А сейчас вот я принимал, где-то около 2 месяцев я принимал. Тут так получилось, головные боли у меня прошли полностью. У меня их нету. Получилось, что я уехал на неделю, и у меня с собой продукта не было. И вот до сегодняшнего дня я уже и даже леденцы не принимаю, но головной боли у меня нету. Что принимали? Я принимал стоп, мелс, в основном вот эти от головной боли. Поначалу, я когда начал принимать, с первого раза я принял, она мне дала, я так посидел, как головная боль есть, так и есть. Я говорю, ну-ка дай-ка мне еще где-то через полчаса. Я через полчаса еще съел, раз, вроде как бы, оно за собой не смотришь, как всегда. Раз я очнулся, там с внучкой играл, там туда-сюда, раз у меня нету этой головной боли. На утро я и так вот комплексно я принимал раза 3 в день, 4 бывало. Но я не смотрел по времени, чтобы там принять, например, в обед, утром, вечером, вот так вот, по времени не было. Я принимал вот так, как раз вспомнил, вот, пойду-ка я возьму это, закину. Все. И вот сейчас я вообще даже сосульки не принимаю. Неделю пробыл, я уехал в Россию, там, в Казахстан, вот, вчера прилетел назад. И ни одной еще сосульки не принимал. Организм у меня напитался. Кашель твой. Вот что характерно, зависимости нет. А вот интересно, неделю пробыть и ничего не это. Спрашивают, как долго ты принимал? Около 2 месяцев я принимал. Юра, про кашель скажи. Кашель это курильщика у каждого есть. Вот это такой бронхит непонятный, он тоже не лечится, кто курит. Но я через пару недель, я его вообще, он у меня исчез. Я думал, ты курить будешь? Курить это надо желание свое иметь. Да. Не в том смысле, что тебе же здесь не лечат ничем. Надо желание. Желание, нету. Включит, скоро включит. Так не, мне нравится. Брейн курить, я лечу, подключит. поэтому от кашля это вот Галя мне давала. Мужчина это нормально. Хекер и давала ему релакс. Релакс, хекер. Проник. Гроф уже потом что Мелс я подключила. Да, и Мелс еще. Да, Мелс. Так что это продукт, теперь я в него верю.